саме є мірний такий стаканчик, приймаємо 1 раз в день, можна діткам з року. Він такий солоденький, мені нагадав він, як у дитинці, наприклад, ми приймали такий піртусін, пам'ятаєте, був? Так що я ще прикріплю до свого відео саме відгук лікаря міжнародного класу, саме дитячого лікаря Олександра Слученка із Одеси. Я з ним особисто знайома, я приїжджала до нього на школи Миколаїв, так, і він говорить, що саме зараз в епопею цих новомодних вірусів допомогти собі профілактувати, щоб не захворіти, плюс допомогти, коли вже є проблема в організмі, і щоб вийти без ускладнень, саме допоможе нам отакий бустер, саме кладість здоров'я при тому, щоб допомогти організму швидесенько справитися. Тому що вірус складний ускладненнями, друзі. І коли в нас є чим собі допомогти. Сейчас эпоха агрессивных паразитарных инфекций. Паразитарные возбудители настолько мутировали, особенно вирусы, особенно патогенные грибки, что практически нереально уже защититься от них фармпрепаратами, даже если ребенок и взрослый заболел. Поэтому я, как эксперт по здоровью, детский семейный врач, доктор международного класса, имея огромный практический опыт, более 25 лет, я рекомендую именно выбрать для защиты и укрепления иммунитета самое эффективное, самое безопасное, самое результативное продукт Coral Club. Это фитокомплекс, жидкий из 21 экстракта трав, фитоверон. Именно он поможет максимально защитить иммунитет, повысить его, то есть увеличить его активность, увеличить размеры иммунных клеток. И самое главное, это то, что он нейтрализует и выведет самые агрессивные вирусы и бактерии, которые в основном превалируют в частых случаях с высокой температурой, насморках, кашлях, бронхитах, в пневмониях. Вот именно этот продукт зарекомендовал себя за много лет. И как результат, поделюсь, моя внучка из садика принесла вирус, тяжелейший бронхит. Все булькотело, хлюпало в бронхах во всех. Именно на фитовероне она выскочила за 4 дня. То есть ребенок сразу же получил шикарнейший, огромный результат, и она выздоровела. Поэтому этот продукт, кто может, при возможности, имейте у себя как аптечку домашнюю дома. Кто хочет курсом, кто хочет по необходимости, кто хочет по ситуации. Результатов очень много на фитовероне, поэтому очень сильно рекомендую именно для защиты, профилактики пить фитоверон. А если что-то случилось, обязательно присоединяйте фитоверон. Он вам 100% поможет в любой критической острой ситуации, в случаях сильного снижения иммунитета. Будьте здоровы, будьте счастливы, будьте мудры и берегите себя и свою семью, своих родных и близких.